С переходом на офис 365 мы стали абсолютно мобильны, нет никакой необходимости сидеть в офисе и дожидаться э, важного сообщения электронной почты. Можно уехать из офиса на встречу, можно уехать из офиса на обед, и будучи уверенным, что это сообщение я смогу увидеть на своем мобильном девайсе. Наиболее ценной для меня была информация по использованию папок поиска. Это позволяет найти нужную информацию по любому этапу процесса оперативно, в переписке с любым участником. Очень полезная опция копирования писем, ведь одна и та же информация может быть важна для решения нескольких вопросов одновременно, и ее желательно хранить в папке по соответствующему вопросу. Почтовый сервис, интегрированный в офис 365, экономит мне на сегодняшний день больше 50% времени, которое раньше у меня уходило для того, чтобы разнести сообщения по папкам хранения. Значительное количество своего времени я провожу в поездках по бизнесу, и у меня нет никакой необходимости больше возить с собой тяжелый компьютер, постоянно следить, где он, что он поскольку в моем компьютере сосредоточено огромнейшее количество информации, которое мне необходимо для работы, для общения с нашими клиентами. Мне достаточно планшетного компьютера, который зачастую помещается в карман куртки, для того, чтобы в любом месте, где есть скоростной доступ в интернет, присесть, посмотреть свою почту, ответить на, со на сообщения своих коллег. Существование виртуальных папок поисков позволяет группировать письма по нужным мне признакам, соответствующим специфике моей работы. Наличие расширенных возможностей по установке правил помогает мне оперативно эффективно управлять потоками входящей и исходящей информации. Доступ к календарям сотрудников помогает грамотно планировать встречи и собрания с коллегами и участниками процесса, не вызывая при этом сбои в расписании каждого из них. Не так давно мы начали пользоваться Skype for Business. То удобство, которое дает этот сервис, оно несравнимо с теми возможностями, которые, которые раньше нам предоставлял Skype. Следующим этапом в освоении Microsoft Office 365 для компании YouTube Украина будет перенос всех документов на портал портал SharePoint Online.